Я думаю, что это могло быть следующим образом. Сидят э, лица, принимающие решения за столом. Ну и какая у нас сейчас ситуация? Ну, смотрим там на фронте вроде как жопа, практически везде. Э, настроение, население, экономика полная жопа благодаря Гитмансу. Э, самое страшное это, энергетика та же жопа с партнерами отношения тоже сейчас не очень как бы там валятся. Все там претензии, много коррупции у нас, не дают денег, там постоянно поджимают. И самая страшная проблема, лайки слабо ставят. То есть провал полный по лайкам, как бы что сделать? Надо что-то отчебучить. Там было какие-то страшные три варианта, улететь на Марс, может кинуть атомную бомбу и напасть на курс. Ну как бы напасть на курс, самый как бы вариант. Реальные вызвали военных, Военные, что можете отчебучить? Надо чебучить. Можете, можем отчебучить. Только там, что без подоляки, без кофе в Курске, нам мы тихонечко сейчас сделаем. И военные, в принципе, сделали нормальную операцию. То есть, вот сказали: надо отчебучить, чтобы сказали все.